Ребята, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас Outlander 4B11 2.0. Пробег у нас 209 тысяч, практически 15 год. У автомобиля автомат, передний привод. Так, что беспокоит? Беспокоит перекладка поршневой. Ну и присутствует, как я понимаю, расход масла. В общем-то, сейчас будем разбирать, дефектовать, что у нас, в каком состоянии навесное. Ну, ремень я видел, что уже трещина была, то есть машина когда заглушена была. Видно, что трещины пошли, ремень под замену пойдет. Ролики, помпа, обгонная муфта на гене и так далее. ГРМ будем смотреть. Муфта ВВТ здесь одна стоит, только на впуске. На выпуске ее нету, провода туда не идет. Так, распредвалы, естественно, ГБЦ, как обычно, этих моторов. Под ремонт капитальный пойдет. Седла садятся у них прилично на этих двигателях, почему-то я не знаю, причем даже впускные, а не выпуск. У корейцев такого нет, а вот именно на Mitsubishi такое есть. В это надо будет обязательно смотреть, в каком состоянии коленвал, вкладыши, насос масляный и так далее. В общем, полный спектр дефектовки делаем, составляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование. Приступаем к работе. Ребят, ну что, разбираем автомобиль. Защелочки, фишечки, все осталось целое, все хорошо, все замечательно, поэтому вопросов нет. Клапана поджала, как я и говорил, это больная тема этих моторов, видно, да? Тут хорошо видно. И впускные, и выпускные проверили. И все это дело, поэтому, как я изначально говорил, шарошить надо будет, фаски снимать, после этого притирать. То есть полный капремонт ГБЦ здесь обеспечен, ну и зазор, естественно, выставлять. Так. Цепь натянута и натяжитель практически, ребята, не вышел. Это будем оставлять. А посмотрим, в каком состоянии башмаки и натяжитель. Но предварительно вопросов к ГРМу нет никаких. Странно. В общем-то. Так, ну что, сейчас убираем ГРМ, убираем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндр, что у нас происходит там. По навесному у нас только ремень идет под замену, остальное все в норме. Ребят, ну что, ГБЦ мы сняли. Распредвалы, в принципе, живые, там маленько потертости есть, но они небольшие. Фона нет, отсутствует. Ну, то есть выработка в цилиндрах приличная. Все это дело скушало. Тут уже без вопросов будем в цилиндре делать. Так, сейчас что мы делаем? Убираем помпу, отворачиваем блок, достаем, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, на масляный насос. Продолжаем работу. Ребят, ну что, полностью мотор мы разобрали. Как и говорил, цилиндры абсолютно лысые. Вот это даже маленько подзадрот, и это тоже подзадрот. В принципе, все видно, да? Это не грязь, это именно подзадрало. Слегонца с этой стороны такая же история, такая же песня. Выработка хорошая. Ну, в любом случае будем гильзовать под стандарт, под оригинальные кольца. Кольца будем ставить корейские, именно Kia и Hyundai. Они пошире, чем Mitsubishi, раза в полтора-два, поэтому ставим их. 0.5 почему не точим? Потому что проблемы с качеством на пятых колец, ТПР, НПР есть, но качество у них не очень. Очень много брака, поэтому пока делаем под оригинал. Далее коленвал весь в размере. Сотка в сотку. Ни царапинок, ничего нет, слава богу, но при этом вкладыши у нас пойдут под замену все. И корень, и шатун. Шатунные это корейские подходят, а вот коренные именно Mitsubishi нужно, у них различается, не помню, в 3 или в 4 сотки уже размеры от корейских. Также они у нас есть, оригинальные вкладыши, мы уже знаем, какие по наполнению надо брать, ну, по опыту, что нам нужно будет. Они это все дело в наличии у нас есть. Так, это у нас 4-й поршень, они маленько перестукивали. Вот этот стучок-то хозяин не слышал автомобиля. Вот такие вот дела. Коренные тоже под замену, насос сейчас разберем тоже. Ну, по головке ясно, что делать ее полностью кап. В общем, сейчас оставляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование. Ребята, снова всем привет. Пришло время собирать у нас Outlander. Загильзовано, фрезеровано. Отверстие под масло форсунки. Масло форсунки у нас на резьбе, не жигулевские. Ребят, ответ, почему мы сейчас не растачиваем, а гильзуем. Есть кольца 0,5, НПР, ТПР, еще раз говорю, все есть, но вопрос в том, что большие нарекания к их качеству, поэтому гильзуем именно под оригинальные корейские кольца. В данном случае тоже будем ставить оригинальные корейские кольца от Hyundai. Они шире в 2 раза, чем оригинальные митсубисийские кольца. Поршня Тейкен,
потому что оригинальные поршня на Mitsubishi стоят какие-то конь денег, не знаю почему, такая цена за них, кусок от этого алюминия, а стоимость как будто бы из платины сделана. Вопросов к этим поршням нет, кольца оригинальные корейские Hyundai Kia, в общем-то, чтобы не было вопросов. По поршням 4-5 соток зазор, в кольцах 2,5 десятки. Обязательно проверяем, чтобы это все присутствовало в замках колец, я имею в виду. Также сейчас будем заниматься подбором вкладышей. Вкладыши у нас оригинальные Mitsubishi, корень, а шатун от корейцев опять-таки берем от КДшного мотора. Потому как коренные шейки отличаются от КДшки, а шатунные нет ни на сотку. В общем, все. Меньше слов, больше дела. Давайте будем приступать к сборке данного агрегата. Работаем. Ребята, блок у нас собран. Блок готов к дальнейшей установке на автомобиль. Все чистенько, никакой грязи, пыли. Вращается все одной рукой. Красота. Свежий, красивый хон, как я и говорил. Вкладыши подобраны верно. 3 сотки у нас корень, в районе 5. Шатун коренной задний новый, насос масляный новый. Вкладыши все новые. Поршня, кольца новые, то есть блок полностью получился у нас новый. Никаких старых элементов тут не осталось. В общем-то, даже на новую цепь поставили. Только, нет, вот этот башмак остался. Ну, ему вообще ничего не доспевается. Цепь еще новая стоит. В общем, как-то так. Сейчас снимаем с гуся, ставим маховик. Здесь он в данном случае не пластина, а маховик стоит. Хоть и вариатор. И будем монтировать это дело на автомобиль. Нюансов никаких нет. Все хорошо, все замечательно. Так, по поршням. Ну, тут плохо видно. 4-5 соток выглядит вот так вот примерно. Работаем дальше. Ребята, блок у нас установлен на автомобиль. Помпа, датчик колена. Все это поставили. Перед тем, как протягивать блок коробка, проверяем, что вращался бублик. Он вращается, не зажало. Все хорошо. Здесь маленько продули, промыли. Первый, четвертый вывели вверх. Сеточка стоит промытая. Поверхности обезжирены. В принципе, все готово. Головка у нас полностью капиталилась. Шарошилась, фаски снималась, после этого протиралась, меняли сальники, зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Обезжириваем также, она сама по себе ровно, фреза не потребовалась. Болты мобиловской смазкой, прокладка, естественно же, оригинальная Mitsubishi. Вот эти вот места промазываем герметиком и саму прокладку брызгаем клеем. Пока протягиваем ГБЦ, собираем по правой стороне все, что возможно на час, на полтора, в принципе, работы есть. Приступаем к монтажу головки на автомобиль. Ребят, ну что, установили распредвалы, установили ГРМ. Напоминаю, ГРМ вопросов никаких нет. Трещотка целая, башмаки целые. Клапан промыли, поставили на место. Обезжирили стыки, промазали герметиком. Так, что еще тут? Да тут, в принципе, все ясно, все понятно. По зазорам пробежались еще раз. 0,3, 0,2. Все хорошо. Крышка у нас отмыта, обезжирена, промазана герметиком. Сальник заменен. Сейчас ставим ее. Клапанная крышка и не так уж и много осталось. Основной столб мотора мы собрали. Осталось его обвязать, это мелочи, как говорится, и делается довольно-таки быстро. Слава богу, здесь нет гура. Электроусилитель стоит, поэтому тоже облегчает работу. В общем, в принципе, часа полтора, думаю, машину запускать будем. Работаем дальше. Кстати, клиент сразу же при разборке сказал, попросил у нас ревизия стартера и генератора. Работаем с генераторной компанией Тюменская на энергетиков, отдали им, они за день все это дело сделали, поэтому и стартер, и гены обслуженные стоят полностью. Работаем дальше. Ребят, ну что, автомобиль полностью собранный, масло, антифриз залили, в принципе все. Здесь у нас готово к первому запуску. По цене у нас вышло в районе там 147 тысяч за все про все, за все работы, материалы и так далее. Гильзовки и тому подобное. Дроссель помыли, ремень ободной новый, вот этот корпус мы не мыли, здесь датчик стоит, видно, да? Нельзя его ни в коем случае мочить, иначе беда будет. Он стоит не дешевых денег, поэтому отсоединили, остальное все помыли в мойке. В общем-то, так, обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200-500 километров, заменить масло, масляный фильтр, потом раз 7000, антифриз также залили новый, старый из бачка выкачали полностью, был синий, залили, сейчас зеленый. По маслу 5,20-5,30 лет, нулевка зима, 95-й бензин, в общем-то и все. Так, что еще хотелось сказать? Что еще? Да, в принципе, все, ничего такого сложного нет. По проводке, конечно, тут мудрено. Крепление форсунок тоже мудрено сделано, сильно мудрено, мне кажется. Вот это вот все неудобные места. Выпускного коллектора там тоже маленько неудобно. Есть свои нюансы, а так один в один. Ну что, меньше слов, больше дела. Давайте будем пробовать запускать автомобиль. Оп.
Кстати, здесь стоит подогреватель. Подогреватель стоит, который приворачивается к блоку и нагревается. Такой элемент, а не жидкостный. Так, парковка. Давление есть, аккумулятор есть. Ну что, с Богом. Так, еще разок. Давление пошло. Все хорошо. Заработал автомобиль. Сейчас будем греть до рабочей температуры. 90 градусов прогазовывать. Смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. Работает тихо. Без посторонних шумов. Чтобы нигде ничего не капало, не бежало, ставим защиту, машину выдаем. 15 год, 209 почти тысяч пробег у нас. В общем-то, и все. Всю информацию я вам сказал. Все. Слушаем, да заканчиваем на сегодня с ней. Кстати, вот эти моторы Mitsubishi, они сами по себе громче работают, чем корейцы. Сам по себе выхлоп во впускном коллекторе как-то маленько что-то делал по-другому, работает форсунки топливные по-другому. И совсем другие звуки он издает. Кто-то хотел послушать, слушайте. Работает ровно, работает тихо. На этом мы заканчиваем серию. Ребят, до новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя, качественными маслами, и все у вас будет нормально. Потому что одно ТО с поддельным маслом бьет мотор там через 100, через 200, через 500, через 1000 километров вообще в легкую. Опасайтесь этого и покупайте масла только в проверенных больших магазинах.